чем же отличие подушки Good Night от других подушек против храпа? На рынке довольно много подушек против храпа с одинаковым принципом работы, который заключается в поднятии головы с помощью надувной камеры внутри подушки. Давайте взглянем на принцип работы таких подушек, чтобы понять фундаментальную разницу между ними и подушкой Good Night. Вот пример типичной подушки с надувной камерой. Представьте, что бутылка с водой — это лежащая на подушке голова спящего человека. Как вы видите, воздушная камера в подушке надувается и приподнимает предмет. В реальной ситуации это означает, что голова будет подниматься и двигаться в сторону подбородка. Но, как вы можете видеть, такое изменение положения головы приводит к сужению верхних дыхательных путей. А теперь давайте посмотрим на принцип работы подушки Good Night. В подушке Good Night 6 воздушных камер. То, в какую из 6 камер следует подать воздух, зависит от места положения головы на подушке. Встроенные в подушку сенсоры определяют точное место, где в данный момент на подушке располагается голова. В результате надувания камер происходит поворачивание головы спящего в ту или иную сторону. Поворот головы распрямляет мягкие ткани верхних дыхательных путей, останавливает их вибрацию и прекращает храп. Вы можете опробовать это действие на себе. Смотрите прямо перед собой и попробуйте сымитировать звуки храпа. Теперь поверните голову в любую сторону и снова попробуйте захрапеть. Вы заметите, что в этом положении издавать такие звуки вам будет намного труднее. Подушка Good Night не меняет положение тела и тем самым не тревожит человека во время фазы глубокого сна. Good Night — единственная в мире подушка против храпа, которая поворачивает голову спящего в сторону, тем самым снижая интенсивность храпа или вовсе прекращая его.